Маринет была права. Во всем виновата та девчонка. Никакого уважения к Чену Сифу. Кунг-фуд, мое имя Бражник. Тот, кто отведал твой суп, станет тебе служить. А тот, кто тебя оскорбил, очень пожалеет. Я доказать, что я лучший сеф-повар в мире! У меня живот скрутило. Мне тоже стало как-то нехорошо. Вы ели мой суп и стали моими слугами. Ждем приказаний, мастер. Схватите ее. Подождите, а я могу... Стойте, успокойтесь. Я дочь мэра буржуа, вы что, забыли? Папа? Я приготовил суп под названием подростковый. Я люблю супы. Блеск, совсем скоро геройством Леди Баг и Суперкота придет конец. На выход, скорее, спасайтесь, кто может. Невежливо вставать из-за стола без разрешения. Перекрыть выходы. Что это? Карамель. Вкусная, но пройти через нее мы не сможем. Похоже, мы в ловушке. Мой дядя все еще тут. Не переживай, я его найду. Спасибо, а я поищу выход. Вы все попробуете суп кунг-фуда и будете служить мне, а я стану лучшим шеф-поваром в мире. Дядя? Надо было набрасываться на Хлою. Придется спасать дядю. Давай, Маринет, ты справишься. Угу. Кики, действуй! Пора перевоплощаться. И, конечно же, во всей этой суматохе ты прихватил с собой кусочек командира, верно? Сыр будет на десерт. Блэк Кофи! Суперкот? Леди Баг, не знаю, как ты, принцесса, но я жутко проголодался. Тогда давай пообедаем. Кто это такие? Это Леди Баг и Суперкот. Они собираются помешать тебе приготовить суп. Добавь их в свой рецепт. Новые ингредиенты. Замечательно. Ты, схватите их. Да, мастер кунг-фуд. Суп будет еще вкуснее с ароматом супергероев. Я не буду есть ваш суп. Глупышка, ты не будешь его есть, ты будешь в нем. На помощь, помогите! Не пересыпай, я сам тебе помогу. Не едет. Леди Баг, Суперкот, скоро вам посчастливится оказаться в кунг-фу-супе. Но сначала отведайте фирменные закуски. А вот и моллюски. Джаггет Стоун? Моллюски? Позволь уточнить, а что за морепродукт ты? Берегись! Где твой рок-н-ролл, Джаггет Стоун? Рок одно, а суп другое. Подождите, сейчас я сделаю из вас отбивную. Отлично! Нельзя терять время. Хлою вот-вот сварят, но мы этого не допустим. Выпустите меня! Живо!